Добрый день! Сегодня свяжем узор, подходящий для кофты, женских джемперов. Я думаю, детское можно что-нибудь связать. Нам для этого нужно набрать 16 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Придерживать последнюю петельку и прибавить 3 петли подъема. 1, 2, 3. Зайти в четвертую петельку от крючка и провязать столбик с накидом. И еще 5 столбиков с накидом. 2, 3, 4, 5, 6. Одна воздушная петля. Одну петлю внизу мы пропускаем и входим в следующую петлю, провязываем 3 столбика с накидом с одной вершинкой. 2, 3. У нас 4 петли на крючке, мы провязываем это все одной петлей, закрепляем, 1 воздушная петля. Пропускаем петельку, заходим в следующую и провязываем до конца столбиками без накида. Ой, столбики с накидом. 1, 2, 3, 4. 5. Выравниваем столбики, чтобы у нас вязание было ровным. Мы же можем это контролировать, чтобы столбики были одинаковые сами по себе. Вязание было красивое, ровное, не торопимся. До пенсии еще далеко. 2 воздушные петли. Поворачиваем работу и провязываем до конца ряда полустолбиками. Изнаночные ряды у нас все будут полустолбиками. Как это делается? Набираем нить на крючок, входим в предыдущий ряд, петля на крючке, входим в предыдущий ряд, вытягиваем петельку, на крючке 3 нитки. Провязываем одной петлей. Это называется полустолбик. В каждую петельку. Вот так. Чтобы не потерялось ни одной петельки у нас. Узор простой, он не сложный. Вот так. Дошли до последней петли, провязываем полустолбик. Набираем 3 воздушные петли, поворачиваем работу и вяжем 2 столбика с накидом. Вот так. 1 воздушная петля. Пропускаем 1 петлю внизу и здесь входим в петельку, провязываем 3 столбика с накидом с одной вершинкой. 1 воздушная петля. Пропустили 1 петельку и вяжем 6 столбиков с накидом.
1, 2, 3, 4, 5 столбиков, 5, не 6, а 5. У нас симметричные шишечки получаются. Одна воздушная петля. Одну петлю пропустили. Здесь вывязываем шишечку из трех столбиков с накидом с одной вершинкой. Одна воздушная петля. Здесь пропустили. Одну петлю внизу и провязываем два столбика с накидом. Вот так у нас получилось. Это мы связали третий ряд. Три воздушные петли. Поворачиваем работу. Две воздушные петли, потому что у нас все изнаночные, как мы уже знаем, у нас столбики, полустолбики. Просто ряд мы провязываем полустолбиками. До конца ряда. Вот провязываем, дошли до конца. До конца у нас всегда ряд заканчивается столбиком. Полустолбиком в изнаночном. Набираем 3 воздушные петли. Повторяем первый ряд. Провязываем 6 столбиков с накидом. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У нас внизу было. 1, 2, 3, 4. Мы сейчас вяжем первый ряд. 5, 6. 1 воздушная. Одну петлю внизу пропускаем. Вывязываем пышный столбик из 3 столбиков с накидом с одной вершинкой. 2. 3, 4 петли на крючке, соединяем это все одной петлей, 1 воздушная, 1 внизу пропускаем и провязываем до конца 7 столбиков с накидом. Все, далее идет повтор. Мы вязали это раньше. До конца провязываем столбиками с накидом. Две воздушные петли, поворачиваем работу и провязываем ряд полустолбиками. Вот так. Давайте с вами еще свяжем два ряда, чтобы было понятно. Узор простой для начинающих, так что девчонки и мальчишки, а также их родители, присоединяйтесь. Будем вязать. Пишите в комментариях, что хотите рассмотреть. И стесняйтесь спросить, какие узоры. Я про узоры.
Ну вот, до конца провязали. Две воздушные петли, поворачиваем работу. Провязываем 2 столбика с накидом. 1, 2, 1 воздушная петля. Пропускаем одну и заходим в следующую. Провязываем пышный столбик из 3 столбиков с накидом с одной вершинкой. 1 воздушная петля. Внизу пропускаем и провязываем 5 столбиков с накидом. 1, 2, 3, 4, 5. 1 воздушная петля. 1 петлю пропускаем, заходим в следующий, вывязываем 3 столбика с накидом с одной вершинкой. Одна воздушная петля и провязываем до конца столбики с накидом. Одну петлю пропускаем внизу. Последний тоже у нас будет столбик с накидом. 2 воздушные петли, поворачиваем работу и вяжем полустолбиками. Итак, рисунок повторяется. Вот они, эти шишечки. Всего доброго. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки. Делитесь с друзьями. Жмите на колокольчик, и вы узнаете о моих видео первыми. Всего доброго. А пока-пока.